Унеси печали, ветер, ты с души моей. Будет мир прозрачно светел, много лет и дней. Будут песни до заката, будет счастье через край. Буду сказочно богата, и в душе наступит рай. Все исправлю я ошибки, замолю свои грехи, и счастливые улыбки будут вызывать стихи. Старость сердца не коснется, и гармония души в детях эхом отзовется. Все случится, не спеши, не спеши, ведь те мгновенья, что сегодня не вернешь. Правда – Бога откровенье, а лукавство – мира ложь. Унеси печали, ветер, ты с души моей, будет мир прозрачно светел, много лет и дней.